Oh 25 грудня за церковним календарем православні християни вшановують пам'ять святителя Спірідона Тримифунського. Святитель Спиридон, Тримифунський чудотворець – один із тих святих, який почитається на рівні з святителем Четвертим Ніколаєм. За свої чудеса, за свою любов до людям, особливо за свою жертвенну любов, і нищим к людям бедним. Сам он с простой семьи. Родился он на острове Кипре в 70-х годах третьего столетия от очень благочестивых родителей. И был мальчиком послушным, кротким, смиренным. И с детства он был пастухом овец. Позже он вырос, э женился, После того, как женился, он не оставлял свою жизнь молитвенную, он не переставал обращаться к Богу, но молился, трудился духовно. Но получилось так, что недолго его семейная жизнь была счастлива. Умирает его жена, и как бы не опустив руки, не впав в уныние, он продолжает трудиться для Господа, и так угождает ему, что Господь наделяет его даром чудотворения. Из-за этого чудотворения к нему постекаются люди, он почитаем людьми становится, и его избирает епископом города Тримифунта. Также он участвует в 325 году в соборе, первом в соборе Вселенском Никеи, защищает догматы Святой Троицы. На примере обычного кирпича он взял кирпич в руки, Сжал его и по молитве кирпич распался на три составные. В руке у него осталась глина, вниз потекла вода и вверх сошел огонь. И он объяснил, что как кирпич один, но трех составен. Так вот и мы почитаем Святую Троицу, она единая, Бог един, но в трех лицах. Вот так он этим чудесным образом защитил догмата Святой Троицы. Господь посетил его скорбью, и умирает его единственная любимая дочь Ирина. Но опять же, он не опустил руки, не впал в уныние, он продолжает молить Господа, чтобы Господь его укрепил, и а Господь дарует ему утешение. Святитель Спиридон Тремифунский называем чудотворцем. За каждым шагом его в жизни какое-то чудо особенно жители острова Кипра и острова Кенкира, где почивают его мощи, особенно это чудеса ощущают каждодневно. Допустим, когда остров Кипр Господь посетил засухой за определенные там некоторые грехи людей, после засухи начался голод, люди начали жаловаться святителю Спиридону, ну и сам он, видя это великое бедствие, он обращается к Богу с теплой усердной молитвой и как бы становится вторым Ильей, который отверзает небо и несколько дней проливается обильный дождь. Через несколько дней он опять молится, и дождь прекращается. Этот год считался самым урожайным в тот последний период. Еще является свидетель Спиридон защитником бедных, бедствующих, обиженных, когда на остров Кипр прибыл один богач со своим урожаем хлеба, он, видя, что вскоре должен наступить голод, думает, немножко подожду, останусь, Побуду, пусть немножко хлеб подымется в цене, и тогда буду иметь двойной прибыток. Думая так, Господь Пострамляет его, вот, опять же, чудом через святителя Спиридона. Когда один раз к этому богачу приходит бедный человек, просит у него несколько горсточек зерна, чтобы сегодня не умерла моя семья, потому что мы можем умереть с голода, как он говорил. Он говорит: хорошо, бери зерна сколько хочешь, только неси мне деньги. Обиженный и оскорбленный этим ответом он идет, жалуется Спиридону Тремифунскому, говорит о своем несчастье, о своем бедствии и говорит о жадости этого богача. Сидит Спиридон Тремифунский, говорит, что ты не переживай, иди домой, мне Святой Дух открыл, что завтра этот же богач будет у тебя просить помощи. И действительно, на следующий день... Господь послал дождь и некоторые ангары подтопило и они начали попадать в дома бедных людей. Он бегал, спросил помощи у бедных, чтобы помочь собрать это зерно, но никто ему не отвечал помощью. Таким образом богач был посрамлен, но не до конца он понял перс Божий. Опять же он по просьбе бедных не хотел им помогать. Еще такой случай был, когда один бедный пришел к святителю Спиридону, также прося помощи. Святитель, помолившись, дал ему золото, которое было чудесным образом притворено из змеи. Так он, по его молитвам Господь совершал такие огромные чудеса. Сегодня его святые мощи, святые останки находятся на острове Киркира, в храме, посвященном же ему, жители этого острова довольно его так почитают, и практически каждый человек знает его имя, знает, можно так сказать, даже его лично. Получалось так, что святитель являлся им даже во сне или явным каким-то образом и помогал своей благодатью или своими чудесами этим людям. Нашу украинскую землю тоже, по милости Божьей, посетил святитель Спиридон. По благословению блаженнейшего митрополита Владимира, ныне покойного, в 2009 году мощи или его правая десница, правая рука, была в Киеве, а уже по благословению нашего владыки, митрополита Петерима, она посетила, он, святитель Спиридон своей десницей посетил и нашу Николаевскую землю, за что мы ему благодарны. И можно сказать, что с этого дня, с этого года почитание святителя Спиридона на нашей земле очень сильно распространилось. Его все знают как чудотворца, к нему все обращаются за помощью, и помощь свою он являет и помогает каждому к нему обращающемуся. Мы сегодня просим у него помощи, благодарим его за помощь. И 25 декабря его память празднуется, и всегда все люди чтят его память и молятся к нему. Прася у нього заступництва, святитель Тріміфунський – захисник бідних і знедолених. До нього звертаються з проханням допомогти у складних матеріальних обставинах. Але головне його піклування в духовному зростанні людей. Як Всякий святий чоловік, звісно, більше всього переживає спасіння душі, особливо тих людей, які живуть в гріхі. Ведь мы слышим, слышали такие слова из Священного Писания, что об одном грешнике кающемся радуется все небо. Радуются ангелы, радуются все святые. И, конечно же, к сожалению, многие люди, которые почитают святого Спиридона, обращаются к нему за помощью именно в материальных благах. Но мы должны знать и понимать, что самое главное благо — это благо небесное. И если мы будем обращаться за помощью, просить у Него помощи в покаянии, просить в помощи в добрых делах, чтобы совершать добрые дела, чтобы научиться любви, любви к Богу, любви к ближнему, тогда, конечно же, Он будет особо помогать. Вот если спросить у людей, которые стоят в очереди к его мощам или к чудотворной его иконе, все просят здоровья своим родным, какую-то помощь в работе или там помощь в купле квартиры, но мало кто скажет, что я здесь стою, чтобы попросить у Бога через этого святого чудотворца Спиридона себе покаяние, там, или себе любви, чтобы научиться любви, чтобы научиться жить так, как подобает христианину. Но все зависит от нашей веры. Ведь вера — это тоже одна из самых главных добродетелей. Веру имел огромный этот святитель Спиридон, чудотворец. И если мы будем просить веру у него, то он нас будет укреплять в вере. Святитель Спиридон Тримефунський сам є для християн прикладом міцної віри. Він зазнав чимало скорбів, але ніколи не сумнівався у милісті Божої. Господь нас іспитує е, нашу віру, саме скорбями, тому що сказано також в Святому Писанні, хто любить мене, той мої заповіді соблюдить. А як ми можемо соблюдати заповіді Божі без віри? И вот если мы имеем эту веру, эту уверенность в Бога, что Бог мне поможет, что Бог мой защитник, то, конечно же, мы и будем стараться так и жить, чтобы соблюдать Его заповеди. Ведь без веры не может быть и любви. что все вера должна быть действенной. Многие говорят: а я верую, но верую в, в душе. Но если я верую в душе, но не, не исполняю никаких добрых дел, не исполняя дел милосердия, то моя вера, она пустая. Поэтому очень важно иметь веру, веру крепкую. Но Господь сказал, что когда приду на землю, найду ли я веру на земле. И действительно мы видим, что вера людей иссякает. А если иссякает вера, то иссякает и любовь. Видим, как люди сейчас становятся раздраженные, становятся злыми, теряют веру. Поэтому очень важно сегодня просить именно у святителя Спиридона веры, укрепления веры. Даже если, опять же, возвращаться к Евангелию, сами апостолы, можно сказать, люди, которые видели Христа, которые были пред Богом угодны, они тоже просили веры. «Господи, укрепи в нас веру». И вот если мы будем обращаться к Богу и к святым, и к святителю Спиридону Тримифунскому, прося Укрепи, укрепление веры, то вот тогда будет налаживаться наша жизнь, именно жизнь духовная. Тогда Господь будет посылать именно благо небесное. Ведь святитель Спиридон творил чудеса не, не просто так, Господь ему дал это, а за то, что он усердствовал, усердствовал в вере, усердствовал в любви к Богу. И творил он эти чудеса только для того, чтобы творить дела Божьи, и через это Бог прославлялся, имя Божье прославлялось. Тож будемо просити, друзі святителя Спиридона Тримифунського, щоб по його святим молитвам Господь дарував нам віру міцну, надію несумнінну та любов нелицемірну. Слава Богу за все!